саундтрек, друзья. Встречайте, трио «Разные» и ведущий город Киев. Знаете, снято множество фильмов, в которых влюбленным что-то мешает. Семья против, общество против или девушка слишком стрёмная. Трио «Разные» придумали фильм, в котором героям мешают действительно реальные сложности. И они представляют вам, вашему вниманию, саундтрек к этому фильму. Всем, кто понял, что любви не страшны никакие преграды, посвящается. Камон! Ей было где-то 33, точнее 35, честнее 37. Она устала принца ждать, не от кого рожать, расстроилась совсем. Она работала в тюрьме, мужской колонии. Трудягою была большой, не была ханжой, работала с душой. А ну-ка, гнида, падла, крыса, положи кастет. За дочку брось, а то сейчас достану пистолет. Трой лучше пол сопля, ты больше, Вася, не блатной. Все, заткнулись, все, отбой. За воротами тюрьмы, Людмила, верь, тухай. Она ждет ночи и дни, она ждет лишь самой искренней любви. Ну хотя бы легкий флирт. За воротами тюрьмы, Людмила, верь, тухай. Она ждет ночи и дни, она ждет лишь самой искренней любви. А как-то камеры шмонала, на хлебный мякиш стала и больно так упала. Так прям на ковчик. И тут он руку ей подал, за талию поднял, с подошвы мякиш снял. Не скажешь, что пахан. Рукой погладил ей виски, надела носочки, вернулся мыть толчки. И тут у них все закрутилось, ее сердце забилось, смотрящая влюбилась. Прямо себе на купола ее лицо набил и вдоль колючей проволоки ее гулять водил. А ночью он наждачкой нос экрана подпилил и кольцо ей подарил. За воротами тюрьмы, за воротами тюрьмы там живет любовь. Вместе счастливы они, сколько счастья, столько счастья и любви. Смотрящая из зэк, а утром был тюремный шмон. Все с камер вышли вон, не вышел только он. Увидеть бы его глаза, но камера пуста, одни лишь образа. Она везде его искала, матрасы подымала и корешей пытала. Так ножичком. Прошло так очень много дней, и вдруг трамвай с ней столкнулся у дверей. Валера Гнида, где ты был? Я же тебя искала. Тебе ночами напролет малявы я писала. Признался мне в любви, ну а потом с утра пропал. В чем дело? А он молчал. Неужто тебя напугал наш предстоящий брак? Помнишь, тебя на зоне защитила от собак? Пускай теперь без пальца я вынесла урок. Кольцо не надо, если любишь. Не в свадьбе дело. Прости, я отмотал свой срок. Утром вальных у дверей, утром вальных у дверей разбили сердце ей. Но утром вальных у дверей, утром вальных вдруг пришла идея ей повесить на него глухарь. За воротами тюрьмы, сидит снова он. Еще вместе 20 лет они будут вместе счастливы они. Смотрящая и зэк. Любви не страшны никакие преграды. А иногда именно преграды рождают новую любовь. Берегите любовь, как общак своего сердца.